9 июля губернатор Хабаровского края Фургал был задержан в рамках расследования дела в отношении ОПГ, причастной к совершению ряда особо тяжких преступлений против жизни и здоровья граждан, занимавшихся предпринимательской деятельностью. Речь идет об убийстве предпринимателей Евгения Зори и Олега Булатова. В 2019 году по подозрению в этих убийствах был задержан бывший бизнесмен-партнер Фургала экс-депутат Николай Мистрюков. Привет, дорогие хочузнайки! С вами канал «Хочу знать». Сегодня телевизор твердит «Фургал – бандит». Интернет – «Фургал – любимый народом герой». Попробуем разобраться, что здесь правда, а что нет. Фургал был одним из самых популярных губернаторов в России. Как ему удалось это сделать? Просто у Фургала был хороший пиар, и он задал новый тренд. То, что сейчас называется новой искренностью. Он просто общался с народом, от чего люди давно отвыкли. Отсюда и решение каких-то проблем и много обещаний. Это была смесь популизма и очень сильной пиар-службы, которая практически все деньги тратила на продвижение образа Сергея Ивановича Фургала, без сколько-нибудь серьезных экономических достижений. А при прежнем губернаторе отсутствовала коммуникация между властью и людьми, была стена отчуждения. Надо отдать должное Фургалу, он разбил эту стену. И люди поверили во власть, потому что их услышали. С ними стали честно разговаривать, а не отделывались отписками. В чем обвиняют Фургала? Евгений Зоря к началу нулевых был в Хабаровском крае успешным предпринимателем. Его бизнесом была торговля едой с ларьков на колесах. Вечером 29 октября 2004 года Зоря поставил машину на стоянку и пошел к многоэтажке на улице Серышева в Хабаровске, где у него была квартира. Вообще-то Зоря уже несколько лет жил в Канаде, купил там недвижимость, перевез семью, получил канадский паспорт. Но время от времени в Хабаровск приезжал. Вот и теперь он всего 3 дня как прилетел из Ванкувера. На пути к дому от стоянки был убит. Из всех убийств, о которых сейчас заговорили в связи с Фургалом, громким было только это, рассказывает хабаровский журналист Ирина Харитонова. Зоря был известный в городе человек, бывший военный журналист, уволился из армии в звании майора. На дорожке к дому он встретился с каким-то мужчиной, между ними завязалась беседа на повышенных тонах. Зоря даже толкнул его, то есть он знал своего убийцу, а потом выстрелы, если правильно помню, 7 или 6 из пистолета Макарова. Позже стало известно, что дома у Зори нашли заявление в милицию об угрозах. По версии, которую выдвигает следствие сегодня, в заявлении Зоря упоминал конфликт с компанией «Миф Хабаровск», с которой судился из-за складских помещений обанкротившегося завода железобетонных конструкций. Владели той фирмой молодой бизнесмен Сергей Фургал и его старший партнер Николай Мистрюков. Следствие считает, что Зоря приехал из Канады на очередное судебное заседание, а они его убили. Судебный процесс между Зорей и фирмой Фургала действительно был. Он длился несколько лет. Зоря проиграл в первой инстанции, в октябре 2003-го проиграл апелляцию. Но в апреле 2004 года апелляционная инстанция Федерального арбитражного суда Дальневосточного округа отменила предыдущее решение, склад был присужден Зоре, и тот вернулся в Канаду целым и невредимым. Последнее решение в его пользу суд вынес 24 августа 2004 года. Спор был окончен. Зачем бы Зоре приезжать в Хабаровск в октябре, а Фургалу убивать его? Через 5 дней, 3 ноября, снова в центре Хабаровска, только на улице Ленина, убивают предпринимателя Александра Адамова. Он владел, в числе прочего, хлебозаводом, поставлявшим Зоре продукцию для продажи в ларьках. Адамов тоже уже не жил в Хабаровске, продолжает Ирина Харитонова. И он тоже приехал за несколько дней до гибели только из Сочи. Киллер подстерег его утром возле дома. Оба убийства оставались нераскрытыми без малого 16 лет. По делу Адамова привлекали его младшего брата, но того оправдали присяжные. Сейчас Следственный комитет сообщает, что будет проверять Фургала на причастность и к заказу на Адамова. Но 16 лет назад в Хабаровске, вспоминает Ирина Харитонова, обсуждали совсем другую версию. Когда-то в городе был такой авторитет Юрий Масленников по прозвищу Краб, говорит Ирина. Он сам занял место смотрящего по городу, когда убили вора-соседа, хотя не был коронован. И якобы Краб, не спросив воров, дал Зоре и Адамову денег на развитие бизнеса из общака.
Потом начались терки между ворами в Комсомольске-на-Амуре и Крабом. Краб ударился в бега, прихватив общак, а кто-то из воров разобрался с Зорей и Адамовым. Для чего-то ведь их вызывали в Хабаровск. Второе убийство, которое вменяет Фургалу, гибель предпринимателя Олега Булатова в феврале 2005 года. Бывший участковый, он уволился из милиции и работал менеджером в МИФ Хабаровск у Фургала и Мистрюкова, рассказывает хабаровский журналист Сергей Мингазов. Через год ушел от них и начал собственное дело. Булатова убили возле его дома на улице Декабристов, в частном секторе. Были выстрелы. Потом во двор к ним бросили гранату, но от нее никто не пострадал, рассказывает соседка. А больше мы ничего об этом и не знаем. Тело Булатова нашли на улице, киллер выпустил в него 7 пуль. Теперь следствие считает, что Фургал с Мистрюковым убрали опасного конкурента. И если смотреть по данным Spark, то действительно в 2003 году бывший участковый зарегистрировал собственное ООО «Вес-маркетинг». Основной вид деятельности – оптовая торговля отходами и ломом материалов. Но уже в 2004-м Фургал с Мистрюковым вошли в его кабинет в качестве соучредителей, все трое были полноправными партнерами с долями по 33,3%. Вскоре после гибели Булатова компания перестала существовать. Какой толк был Фургалу убивать партнера, непонятно. Четвертый эпизод, который СК хотел вменить Фургалу – убийство жителя деревни Лермонтовки в 180 километров от Хабаровска Романа Сандалова. За него был осужден водитель Фургала Владимир Журавлев. После убийства Владимир Журавлев скрылся и 4 года был в розыске. Потом почему-то сам пришел сдаваться. Мужчина рассказал, что не хотел убивать Сандалова, хотел только припугнуть, пальнул в воздух. А Сандалов поскользнулся, упал, вот пуля в него и попала. Новый следователь переквалифицировал обвинение на убийство по неосторожности. Журавлев получил год и 9 месяцев колонии поселения. Суд обязал его выплачивать компенсацию в пользу семьи погибшего – 1,5 миллиона рублей. По версии следствия, в 2004-2005 годах с сокрытием преступлений, совершенных Фургалом, занимался целый штат сотрудников городской и краевой прокуратур. Что же за влияние такое было у 35-летнего торговца металлом, недавно работавшего неврологом за 700 километров от Хабаровска? И почему его не осталось у него же спустя 15 лет и на посту губернатора? В уголовном деле Сергея Фургала, бывшего губернатора Хабаровского края, остается слишком много вопросов. Фактически главным доказательством вины Фургала в организации заказных убийств являются слова его бывшего бизнес-партнера, ныне тяжело больного человека, по некоторым данным он заболел раком и ослеп, который находится в СИЗО под полным контролем силовиков. Поначалу Николай Мистрюков не давал признательных показаний. Однако, когда его поставили в невыносимые условия, сказал то, чего от него добивались следователи. Причем это не домыслы. Об этом заявил с думской трибуны лидер ЛДПР Владимир Жириновский. Следствие по делу отвело адвокатов Марину Горбачеву и Максима Самойлова из-за конфликта интересов двух обвиняемых по делу Фургала и его бизнес-партнера Мистрюкова. По словам Горбачевой, жена Мистрюкова рассказала, что следствие оказывает на ее мужа давление и требует признать вину. Вместе они успели подготовить несколько заявлений и жалоб руководству Следственного комитета и Генпрокуратуры. Недавно стало известно об отказе Мистрюкова от всех 4 защитников, которых ранее наняла его семья, в пользу 5-го, который был назначен. Тогда же Мистрюков начал сотрудничать со следствием и признал свою вину, а также дал показания против Фургала. Если это все доказательства обвиняемого, то, мягко говоря, такое обвинение не выдерживает критики. Напомним, что речь идет об убийствах предпринимателей на Дальнем Востоке 15-16 лет назад. За столь продолжительный срок силовики не предъявили каких-либо претензий Фургалу. И только после того, как он стал губернатором вопреки воле Кремля, поддерживавшего кандидата от единороссов, силовики стали искать компромат. Отведенные адвокаты Фургала уже обратились за разъяснениями к главе комиссии по защите прав адвокатской палаты в Москву Роберту Зиновьеву. Тот заявил, что считает представленную информацию настораживающей. Зиновьев разъяснил коллегам, что допрос участвующего в уголовном деле защитника в качестве свидетеля допускается только после соответствующего решения суда. Источники предполагают, что от дела Фургала могут отвести и других адвокатов по разным предлогам и заменить их на более лояльных следствию.
Ранее пресс-секретарь Фургала Надежда Томченко сообщила, что семья бывшего губернатора не нанимала адвоката Бориса Кожемякина, представляющего интересы Сергея Фургала в суде. При этом жители Хабаровского края заявили о готовности скинуться на нового адвоката для своего губернатора, вернуть которого в Хабаровск они до сих пор требуют, ежедневно выходя на митинги и шествия протеста. Но на самом деле причины митингов гораздо глубже. Арест губернатора – это только триггер, спусковой крючок протеста. В регионе масса проблем. Хабаровский край не самый бедный, но в экономике ситуация тяжелая. Нет условий для развития малого и среднего бизнеса, нет серьезных крупных предприятий, регион не может обеспечить себя продовольствием. Например, мясом он обеспечивает себя на 4%, все остальное завозное. Плюс коронавирус, непредсказуемость. Откроют границы, не откроют. Еще каждый день говорят, что через месяц начнется вторая волна эпидемии. Этот психологический гнет и экономически нездоровая ситуация и привели к тому, что задержание Сергея Фургала послужило поводом для того, что сейчас происходит в Хабаровском крае. Пока-пока, на этом все. Подписывайтесь на канал «Хочу знать» и смотрите другие наши видео.